Поверхность головки блока цилиндров сфрезерована на 1,5. 500 рублей эта процедура у нас стоит. На этот раз попробую без притирочной пасты притирать. То есть не А что, притирать, так а можно пристукивать. было, что ли? Возьмем скачивательскую машинку, через компрессор присоска. И интересно, какая поверхность получится и будет ли пропускать. Потому что если на станке прирезать седла, там притирка даже типа как вредна, говорят. Рабочая фаска 45 градусов, шарошки так сделаны. Или наоборот, клапан 45 градусов. В общем, там разница в 30 минут где-то. 45 градусов 30 минут и на клапанах 45 градусов. И при пристукивании этот угол 30-минутный убирается, и вроде как клапана перестают пропускать. Все это сегодня проверим. Также созвонились с владельцем, рассказали ему ситуацию про пружины, сказал не мелочиться, и был куплен комплект новых пружинок, и высоких, и низких. Я сейчас приложил ключ. Вот эта пружина старая, хорошо видно, миллиметра 3-4. А вот эта пружина старая, которая не лопнутая. Здесь как бы зазор еще больше. Тем более здесь у нас газ. Также немножко прирезаны, утоплены седла. Менять их здесь не нужно, но после прирезки они утопают, и пружина как бы меньше прижимает. А для газа наоборот нужно, чтобы пружина как можно больше прижимала, так как фаски рабочие для ГБО нужно быть шире в 2 раза примерно. Ну, насколько это позволяет. Чем шире, тем лучше. Это именно для газа. Постели распредвала, как всегда, выравниваю разверткой. Вот эти крышки постели распредвала торцую на плите, на наждачке. И затем прохожу этой разверткой, чтобы домика не было. Клапана смазаны маслом, рабочая фаска маслом и стержень маслом. Специально их повыдвигал, чтобы было видно, что все 8 клапанов без притирочной пасты. У меня в руках форсовская машинка. Поехали экспериментировать. Так, специально одним кадром снял, проверяю, хотя бы фаску гляну. Добавьте немножко позитива.